самая лучшая реклама человеческой тупости. Если вот в этой огромной прихожей просто сместить вот эту дверь вот сюда, то сюда прекрасно встает раздевалка быстрого доступа. Сюда, в увеличенную отбортовку, встает глубокий шкаф для всей верхней одежды. На его створках прекрасно встает ростовое зеркало, чтобы посмотреть себя перед выходом в полный рост. А вот сюда прекрасно встает макияжная зона, чтобы посмотреть, а не торчит ли у меня волос из носа перед выходом из дома. И за это же зеркало можно убрать электрощит. И из-за того, что ничего из этого здесь не сделано, объявляю вот эту огромную площадь лучшим памятником человеческой тупости. До свидания.